Ага, как вы в лесу? Найдите тарелку с кирпичом. Как мне готовить русскую растишку? Берем листочек и кидаем в тарелочку. Потом берем кирпичик и кидаем. И смешиваем это все с русской растишкой. Русская растишка это вот пепел. Потом кидаем вот такую херню. Топчем, прыгаем. Если все сработало, мы молодцы. Ждем 10 минут. Но если ничего не сработало, то и сходите домой и съешьте яблоко. Лайфхак. Как добыть еду? Это очень сложно. Если у вас нет еды нигде, то лучше охотиться на кабанов. Берете палочку и кидайте. Если будет виск, то значит поймали кабана. А если не будет виска, то поищите лучше вот такие вот задачки с орешками. Они